Здорово. Сейчас я обучу вас фокусу, который называется числовой отпечаток. Для этого фокуса нам нужно будет сделать специальные карточки, их будет 6. И эти числа, на которых должны быть, на которые должны быть на карточках, я в конце видео заставку поставлю. Значит, смотрим. Для этого фокуса 6 карточек, когда вы их сделали, то тогда вы можете уже показывать фокус. Смотрим. Мы просим зрителя загадать любое число от 1 до 60. Например, это будет 27. Давайте. Сейчас передо мной эта таблица. И я вот вижу, если считать вот так, вот, 1, 2, 3, 4, 5, 6, то 27 число в 1, 2, 3 и 6. И все. В чем прикол этого фокуса? Сам прикол именно в... В самих числах они расставлены так что зритель реально загадует любое число и сумма верхних правых чисел будет равняться тому числу которое загадал зритель ну, то есть вы просите чтобы он отложил в левую сторону карточки которые на котором есть его число а в правую на которых нет берете левую часть то есть смотрите верхние правые числа. Это я сейчас скажу. 16, 2, 1 и 8. 16 плюс 2, 18, плюс 1, 19 и плюс 8, 27. То есть уже я знаю то, что зрителя карта будет 27. Мы даем зрителю карты, ой, карточки именно те, которые он отложил там, где есть его число. И как бы спрашиваем, вот смотри, посмотри и убедись не то, что здесь ничего э, как бы не говорит мне о том, что есть здесь твое число. А сами в это время просто вот так вот ногтем, вот так вот выцарапаем на коже число зрителя. 27. Все. После этого мы просим, чтобы он взял вас за руку чтобы следил за второй рукой. То есть мы ничего не делаем. И задаем там, вопрос. Например, твое число нечетное. Ну да, мое число нечетное. Твое число начинается на 2. Ну да. И заканчивается на 7. О, неправильно. Твое число 27. Да, и потом говорим то, что смотри, ты как бы не дотрагивал, ты как бы до руки не дотрагивался, типа ты меня держал, все следил, Посмотрим я, короче, твое число. Как не знаю, будет вам видно. Вот. вот у нас 20. Вот, и вот у нас 7. То есть вот какое проявление. Можно заранее написать это число. Ну не заранее, а написать это просто число на листочке. Типа вы предсказали. Потом ну, можно разных версий придумать. Но это уже как бы ваша фантазия. Вот такой вот был фокус. Всем спасибо за внимание. До новых встреч. Пока. И сейчас числа будут.